всегда, ныне, присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесному, Утешителю души истины, и живи здесь, и вся исполняй сокровища многих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти над всякие скверны, спаси Боже, души наша. Святые Боже, святые крепкие, святые бессмертные, помилуй нас. Святые Боже, святые крепкие, святые бессмертные, помилуй нас. Святые Боже, святые крепкие, святые бессмертные, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззакония наши. Святые, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем Христу Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем самому Христу Цареве Богу нашему. Боже, в помощь мою во мне, Господи, помощи мне, почтися. Да постыдятся и посрамятся ищущие душу мою, да возвратятся спять и постыдятся хотящие мислая, да возвратятся обестыдящиеся глаголющими благоше, благоше, да возрадуются, возвеселятся Тебе, сеющие Тебе, Боже, и да глаголю Твоину, да возвеличится Господь, любящее спасение Твое, а женищийся у Бог, Боже, помози мне, помощник мой, избавитель мой, если Ты, Господи, не закосни. От юности, Христе, заповеди Твоя приступих, все страстно не бреги, унынием придох житие, тем же зовуть и спасе, Пане, наконец, спаси мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Повержена мя спаси пред враты Твоими, Пане, на старость не отрими не в адча, но прежде конца, яко человека любец, дашь мне прегрешение оставление. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Богатство мое спаси, изнури в блуде, пуст есть плодов благочестивых, алчен же зову, Отче щедрый, предварив Ты, мя ущедри. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. В разбойники впады ас есть помышлениями моими, весь от них уязвихся ныне и исполнихся ран, но сам мне представ Христе спасе, исцели мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Священник мя, предвидев мимо иде, и левит, видя в лютых, наго презре, но из Марии воссия в Иисусе, Ты представ ущедри мя. Ты мне дашь святозарную благодать от божественного свыше промышления, избежать из страстей омрачения и воспевать усердно Твоего Мария жития, прекрасное исправление. Слава Святому и Святому Духу! Пресущественная Троица, воединица поклоняемая,
возьми бремя от меня тяжкое, греховное, и яко благоутробно дашь мне слезы умиления. Богородица, надежда и предстательство тебе воспевающих, возьми бремя от меня тяжкое, греховное, и яко владычица чистая, кающаяся, прими меня. Поползохся, яко Давид блудный осквернихся, но омый меня спаси слезами. Не слез ниже покаяния имам, ниже умиления, сам мессия спаси, яко Бог дару. Погубив первозданную доброту и благолепие мое, и ныне лежу наг, и стыждуся. О, милуй меня, Боже, помилуй меня. Дверь Твою не затвори мне тогда, Господи, Господи, но отверзи мессию кающемуся Тебе. О, милуй меня, Боже, помилуй меня. Внуши воздыхание души моей, а очи моею прими капли, спаси и спаси меня. О, милуй меня, Боже, помилуй. Человека любче, хотя и всем спастися, ты воззови мя и прими яко благ кающегося. Пресвятая Богородица, спаси нас. Богородица, Дева едина, всепетая, моли прилежно, во еже спастися нам. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Видите, видите, яко аз есть Бог, внушай душе моя Господа вопиюще, и удалися прежнего греха, и бойся, яко не умыть ного, и яко суди и Бога. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Кому уподобилась иси многогрешная душе, токмо первому Каину и Ламеху оному, каменовавшее тело злодействуй и убившее ум бессловесными стремлениями. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Вся прежде закона, притекшая о душе, сифу не уподобилась иси, не иносу подражала иси, не иноху приложением, не ною, но явилась иси у Бога праведных жизней. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Едино отверзла иси хляби гнева Бога Твоего душе моя, и потопила иси всю, яко ж землю плоть, и деяние, и житие, и прибыла иси вне спасительного ковчега. Преподобная Мать Мария, Бога нас. Всем усердием и любовью притекла иси Христу, первый греха путь отвращи, и в пустынях непроходимых питающийся, и того чисте совершающий божественные заповеди. Слава Сущности Богу! Безначальная, несозданная Троица, нераздельная единица, кающийся мя прими, согрешивша спаси, Твое есть создание не презри, но пощади и избави огненного мя осуждения. И ныне пресвяй во веки, Бог аминь.
Пречистая Владычица Богородительница, надежда к Тебе притекающих и пристанище сущих буре, милостивого и Создателя, и Сына Твоего, умилостиве и мне молитвами Твоими. Утерпи, Господи, благословение Симова не наследовало иси душе окаянное, непространное одержание, якоже и Афет, имело иси на земли оставление. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. От земли Харан изыди от греха душе моя, гряди в землю источающую присно животное нетление, еже Авраам наследовал. Авраама слышала ли си душе моя, древле оставши землю отечества и бывше пришельца, сего произволению подражай. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. У дуба Маврийского учредив патриарх ангелы, наследова по старости обетование Ловитву. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Исаака, окаянная душе моя, разумевши новую жертву, тайно всесожженную Господеви, подражай Его произволению. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Измаила слышала иси, трезвися душе моя, изгнана яко рабыня от рождения, вижда никако подобно, что постраждеши, ласкосердствующий. Преподобная Мати Мария, моли Бога нас. Содержим есть бури и треволнением согрешений, но сама мя Мати ныне спаси и к пристанищу божественного покаяния возведи. Преподобная Мати Мария, моли Бога нас. Рабское моление ныне преподобное принесши ко благоутробней молитвами Твоими, Богородицы, отверзи ми божественные входы. Слава Сыну и Святому Богу! Троица простое, несозданное, безначальное естество, в Троице пиваемые испостаси, спасины верою поклоняющиеся державе Твоей. От Отца безлетно Сына в лето Богородительница неискусомужно родила иси, странное чудо, прибывши Дева, млеком питающая. Услыша, пророк, пришествие Твое, Господи, тело осквернися, духа коляся, весь острупихся, но яко врач Христе, обоя покаянием моим, уврачуй, а мы очисти, покажи спаси мой, паче снега чистейша. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Тело Твое и кровь распинаемые о всех положил иси слове, тело убодомя обновиши, кровь да омыши мя, дух же предал еси, да мя приведеши Христе Твоему родителю. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Соделалось и спасение посреди земли щедре, да спасемся, волею на древе распялся еси, Эдем затворенный отверзися, горняя и дольняя тварь,
языцы все спасения поклоняются Тебе. Да будет мне купель кровь из ребр Твоих купи и питье, источившие воду оставления, да боюду очищаюся, помазуюся и пия, яко помазание и питье, слове, животочная Твоя словеса. Помилуй, Боже, помилуй, чашу церковь стяжа, ребра Твоя живоносные, из них же сугубые нам источитоки, оставление и разума, во образ древнего и нового, двои в купе заветов, спасено. Помилуй, Боже, помилуй, да. Нак есть чертога, нак есть мы брака купной вечери, светильник угасе, яко безылейный, чертог заключися мне спящу, вечере снедеся, аж по руку и ногу связан, вон извержен есмь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Нераздельное существом, неслитное лице богословлю тебя, тройческое едино божество, яко единоцарственное и сопрестольное, воспеваю тебе песнь великую, вышних троекратно песнословимую. И рождаешь, и девствуешь, и пребываешь, и обоюду естеством дева, рождейся, обновляет законы естества, утроба же рождает нерождающая, Бог и дежа хощет, побеждается естества чин, творит Бог, елико хощет. Яко тяжкие нравом фараону горькому бы владыка и они, и Амври, душею, телом и погружен умом, но помози ми. Помилуй, Боже, помилуй, да. Калом смесихся окаянный умом, а мымя владыка банию моих слез, молю тебя плоти моей одежду убелив, яко снег. Помилуй, Боже, помилуй, да. Аще испытаю моя дела спаси, всякого человека, превосшедше грехами, себе зрю, яко разумом мудрствуя согреши их, не неведение. Помилуй, Боже, помилуй, да. Пощади, пощади, Господи, создание Твое, согреши их ослабими, а яко естеством чистый сам соедин, и разве Тебе никто же есть, кроме скверны. Помилуй, Боже, помилуй, да. Мене ради Бог сый вообразился и севмя показал еси чудеса, исцелив прокаженное и расслабленно гостягнув, кровоточивый ток оставил еси спасе прикосновением рис. Струи орданские пришедшие обрела еси покой безболезненный, плоти сласть избежавши, и я же и нас изми твоими молитвами, преподобная. Тя Троица славим единого Бога, свят, свят еси Отче, Сыне и Душе, простое существо, единица, присно поклоняемая. Из Тебе облечеся в мое смешение, нетленная, безмужная мать и дева, Бог создав и веки, и соедини себе человеческое естество. Все.
восстань и побори, як Иисуса молика, плотские страсти и гони ты лестные помыслы, присно побеждающий. Умилуйня Боже, помилуйня. Приди времени текущее естество, яко прежде ковчег, и земли он и будево одержание обетование душе Бог повелевает. Умилуйня Боже, помилуйня. Яко спаслыси Петра, возопивши спаси, предварив мя спаси, от звери избави, простер твою руку и возведи нас с глубины греховные. Помилуйня, Боже, помилуйня. Пристанище тявем, утишное владыко Христе, но от незаходимых глубин греха и от отчаяния мя предварив, избави. Слава Сына Святого. Троица есть просто нераздельно, раздельно лични, и единица есть естеством соединенно. Отец глаголит и Сын, и Божественный Дух. Утроба Твоя, Бога, нам роди воображенно по нам, Его же, яко Создателя всех, моли Богородице, да молитвами Твоими оправдимся. Собрал еси согрешение изволением, поставши яко мерзости страсти и умноживши душе негодование, но того покаянию ревнующий тепли, стяжи умиление. Помилуйня, Боже, помилуйня. Ахава вам поревновала еси скверном душе моя,
увы, мне была и си плотских скверн пребывалище, и сосуд срамлен страстей, но из глубины твоей я воздохни, и глаголи Богу грехи твоя. Заключись эти день неба душе, и глад Божий постижи тя, егда Ильи, Фисвитинина, якожа Ахав, не покорися словесем иногда, но Сарафии уподобився, напитай пророчу душу. Помилуй, Боже, помилуй нам. Попали Илья иногда два щи пятидесяты изавеленных, егда студные пророки погуби во обличение Ахавова, но бегай подражание двою душе и укрепляйся. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Троица простая, нераздельная, единосущная, естество едино, светови и светы, свято три, едино свято поется Бог Троица, но воспой прослави живот и животы душе всех Бога. И ныне пресвой побег, и веков аминь. Поем тебя, благословим тебя, поклоняемся тебе, Богородительнице, яко нераздельные Троицы породила иси единого Христа Бога, и сама отверзла иси нам, сущим на земли, селения небесные. Боже, правосудие спаси, помилуй, избави мя огня и прещения, еже имам на суде праведно претерпейте, ослабими прежде конца добродетелью и покаянием. Помилуй, Боже, помилуй мя. Яко разбойник вопию ти, помяни мя, яко Петр плачу горце, ослабими спаси, зову яко мытарь, слезю яко блудница, прими мое рыдание, яко же иногда хананейно. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Гноение спаси, исцели смиренные моя души, иди не врачу, пластырь мне наложи, и лей вино, дела покаяния и умиления со слезами. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Хананею аз подражая, помилуй мя, вопию, сыне Давидов, касаюся края ризы, яко кровоточивая, плачь, яко Марфа и Мария над Лазарем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Безначальный Отче, сыне собезначальный, утешителю благий, души правый, Слово Божие Родителя, Отца безначально Слове, души живые и зиждущие, Троице единице, помилуй мя. И ныне пресвоего веки веков аминь. Яко от обращения червленицы пречистая умная багряница Эммануилева, внутрь во чреве твоем плоти сткася, тем же Богородицу воистину тя почитаем. Все родия, как Бога
недуги исцеляя, нищим благовествовавши Христос Слово, вредные уврачева, смытари и дяша, согрешники беседовавши, и аировы чери душу предумершую возврати осязанием руки. Мытарь, спасавшийся, и блудница, целомудрствовавшая, и фарисей, хвалясь, осуждавшийся, ов, уба, очисти мя, ова же помилуй мя, сей же величашего пия, Боже, благодарю тебя, и прочие безумные глаголы. Закей, мытарь, бену, обаче, спасавшийся, и фарисей Симон, Симон соблазнявшийся, и блудница, примавшая оставительное разрешение, от имущего крепость оставляйте грехи, юже душе почтися подражати. Боже, помилуй меня! Блудница окаянная, душе моя не поревновала иси, я же приимши мира алавастр со слезами, помазуя нозе Иисусове, отреже волосы древних согрешений рукописания, раздирающего ее. Помилуй, Боже, помилуй. Грады им же даде Христос благовестие душе моя, уведала еси, как о прокляти быша, убойся указания, да не будешь якоже оны, их же содомлена владыка уподобив, даже до ада осуди. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Да не горшая о душе моя, явившаяся отчаянием, Хананея веру слышавшая, и я же чьи словом Божиим исцелися, сыне Давидов, спаси меня, воззови из глубины сердца, яко же она Христу. Слава Слышимый Святому Духу! Отца прославим, Сына превознесем, Божественному Духу верно поклонимся, Троице нераздельный, единица по существу, яко свету и светом, животу и животом, животворящему и просвещающему концы. Град твой сохраняй, Богородительница Пречистая, в тебе бы сей верно царствуй, в тебе и утверждается, и тобою побеждая, побеждает всякое искушение, и пленяет ратники, и проходит послушание. Андрей, честный отче, треблаженнейший пастырю критский, не престай моляся о воспевающих тя, да избавимся все гнева и скорби и тления и прегрешений безмерных, чтущие твою память верну. Исповедуйся тебе, спаси согреших, согреших пред тобою, но ослаби, остави ми, яко благоутробе.